вещей из дачи. Я просто сюда переезжала, опять сюда переехала. Начнем с пакета или с рюкзака. Мне кажется, с рюкзака это как-то менее интересно, а самое интересное хочу оставить на потом. Я после школы сразу ездила, поэтому тут будет чуть-чуть часть школьная. Ну, здесь вот такой вот мишка. Я с ним в школу ходила. Так, майка. Надо будет потом на полку сложить. Я не показала, правда, какая там майка. Это юбка, в которой я сегодня в школу ходила. Я ее просто переделала на штаны, чтобы мне было удобнее. Так, ну это топик. Это все понятно. Это велосипедки короткие, только уже укороченные. И навык. Ну это школьные, поэтому как-то все равно. Так, это здесь пусть лежит. Тетрадка. Ну это книжки, тетрадки. Вот это все. Я по платным занятиям сюда положила. Какая же я умная просто. Так, надо пельмешек положить. Тут срок еще есть, но он уже такой. Ну просто сегодня вот одноклассника день рождения было. Так, у нас еще есть вафельки. Мне надо найти упаковку вот этого пельменя. Духи, ну я их в рюкзаке оставлю, потому что я про них все время забываю иногда попшикаться. И приходится в школе пшик-пшик делать. А вот, нашла. Вот так. У меня чуть плечи не отвалились этот рюкзак нести. Он весил килограмм 5-6. Угу. И еще плюсом пакет килограмма 2-3. Ой-ой-ой, плечи как болят. А все. Ну, с рюкзаком закончили, потому что здесь, я же говорю, ничего интересного нету. И самое-самое интересное. Начнем с вот этого. Это такие вот чипсики. Потом вот такой вот ежик. Вот. Это дышащий стич. Ну, на нем батарейки сели, я не могу показать. Вот такие вот новенькие тетрадки в клетку. Потому что у меня еще черновик заканчивается. И две тетрадки в линейку. Из одной из них я сделала книгу. Так. Пижамка моя вот такая. Пижамочка. А еще вот такой вот топик. Тоже обычно беленький. Так, это на потом. Фломастеры, только не знаю, где от них сам этот. Так, это мне мама мандаринки подогнала. Ежедневник. Я вам сейчас, как вам так быстренько показать. Просто у меня камера не в ту сторону. Вот, это все ежедневник мой. Ну, я бы показала самое интересное. Я сама хочу посмотреть. Вот я просто им не пользуюсь. У меня последняя запись у меня была 7 марта. Угу. Ого. Очень-очень давно. 2 месяца назад. Это тот самый личный дневник, про который я вам говорила. Я его недавно начала заполнять, поэтому как-то пофиг. Ну вот это вот мне не нравится, я бы это переделала, потому что я это делала давно. Мне просто нравятся записи. Я, может, и уберу первую страницу. Ну, все, ладно, пусть будет. Вот запись вот такая у меня еще. Так, это как прошел мой день, как я провела 8 марта. Вещи, которые делают меня счастливой. Я потом перепишу с 9 мая. Вот. Так, это я сказала, так, это вам нельзя показывать. Это мне TikTok показал в маске, то, что я по My Little Pony Rainbow Dash я сделала такой Simple Dimple.
Но мне он вообще нравится. Я очень красиво его нарисовала. Но сзади говно полное. Это самодельные салфетки Dolce Mio. Вы бы сказали, то, что там ничего нет, и типа бесполезно. Но я сюда настоящие салфетки положила, и я ими пользуюсь. Потом вот такая вот шоколадка. Это нам на 8 марта дарили, в принципе, такой бальзамчик. Вот так. Викс такого он доставил, так как это с Костюковичей, а я с родителями туда не ездила, и мне подогнали. Тут еще сейчас будет двое Костюковичей. Вот такой вот. И самое интересное, то, что я купила, вот такой вот обруч, я его хочу вот так одеть. Ну, в принципе, хорошенький, прикольненький сейчас. Прикольный. Только этикетку надо снять. Я с этикеткой ходить не пора. Я до свадьбы целоваться не буду. А это у меня волосики растут. Видите, такие вот волосики. Пакет нам вообще не надо. Теперь пусть там появляется. И начнем раскладывать. С таким лицом. Ну, я как раз хотела прибраться, у меня на столе беспорядочек. Оуч, я ногу ударила в стул. Ладно. Начнем. Вот это вот мне пригодится, я просто потом хочу позаполнять. Может, и в ежедневник вернусь. Скорее всего, вернусь. У меня такой вайбик. Пошелчество. Книжки я сейчас положу в комод здесь. Блин, кошка лоток не ходит с новым наполнителем. Капец. Какая для вас полезная информация. Вообще самая полезная. Так, сюда положим книжки. Ладно. Теперь мне надо, что мне надо. Так, вот это вот мне пока что пригодится. Что мне вот с этим делать? Это у меня здесь есть Пандора такая, тут что-то будет купляться. Тут раньше бантики были, они сейчас почему-то не видны. Но мне вообще как-то все равно. Тут всякого хлама много. У меня есть еще вот такой вот котик. Это просто украшение. Вот такое украшение, да. Теперь мы все ненужное туда пока что. Ладно, пусть постоит где-нибудь здесь. Это нам ничего не надо, но это не мое, поэтому все равно. Степлер, тик-тик. Такой вот прикольный степлер. Так, бабочка моя. Короче, пусть здесь полежит. Вот это вот мне все надо, поэтому ложим пока что здесь оставить. Пригодится. В принципе. Я и моя уборка. Ну, здесь вафельки, здесь еда, поэтому пусть лежит. Надо яблоко выкинуть. Вы здесь не будете одни, поэтому я поставлю просто на паузу, пока сбегаю, выкину. Я сегодня на уроке шашлык делала, и суп варила, и котлеты делала, и пиццу. Все. Смотрите, какую я вам красотку принесла. Точнее, мне. Сейчас будет красоваться лучше, чем я. Новым обручем. Да, я такая. Пенальчик. Ты кого-то пинал? Пинал? Ты кого-то пинал? А где вторые фломастеры? А, вот вторые фломастеры. Это мне все надо. Пока что все, что мне надо, оставляем. Все, что мне не надо, убираем, так как я буду с вами все делать. Сразу извиняюсь за то, что если будет тихо, так как я
когда вставляю вот это вот начало, у меня пропадает звук. Меня это бесит. Поэтому я стараюсь разговаривать как можно громче, но и не очень громко. Ну, я думаю, в принципе, просто насчет этого. Окей. Так, скотч оставляем. Вот это вафельки еда. Это у меня на палечник. Это я хотела почувствовать себя с гипсом на пальце. Да, Нюшечка. Я не могу палец согинать. Нет, не могу. Могу только им двигать. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Укуси меня, пчела. Так ведь еще зима. Так, ты будешь со мной. Пельмень тоже будет со мной, но только немного в другом месте. Салфетки Dolce Milk и Simple Dimple Pop Squish тоже будут со мной. Еда. Вся еда тоже будет со мной. Ну, тупая, да. Ну, только я так могла. Теперь мы забираем бальзамчик. Вот такой вот. И у меня весь стол надо поставить. Я хочу куда-нибудь поставить, чтобы вы видели, как я беру и складываю вещи в шкаф. Вот так там. Все сойдет. Так, вот это вот, блин, как бы так положить. Все. Чтобы вы не видели. Топик это складывать не надо. Пижаму я сейчас одену вниз. Пижаму я сейчас одену. Вверх я не буду, я буду в топике, поэтому складываем вверх. Ну, кстати, с пальцем на гипсе очень даже удобно. Просто не согинаешь и все. И пишешь вот так. В принципе, окей. Шортики вот такие вот мини. Туда просто ложим. Вот такую вот майку я вам не показала. А, так я сейчас в ней буду. Все, договорились. Вот это вот вам тоже нельзя показывать. А вы можете определить, какой у меня тип фигуры? Ну, типа вот. С таким лицом ты не взорвешь танцпол. Кажется, то, что более как песочные часы, потому что типа раз, два. Ну да. Ну, только я так могла. Я пока что поставлю на паузу, потому что мне надо переодеться. Так. Ладно, просто надо переодеться. С таким. Вот так я уже переодела вот такие вот штанишки. У меня какая-то тварь мразь укусила. Сейчас я переодену эту майку. Я, в принципе, под низом топика я могла быть в нем, но YouTube может не пропустить. Я, в принципе, в этой майке не часто хожу, но у меня больше как домашняя. Это все майки в стельке. Вот так. Вот так я выгляжу. Вот так. И сначала я думаю перекусить, а потом переписать историю длинную. Нет, сначала книжку может. Я думаю про книжку отдельное видео. Вот такой у меня гипс. Это больше как на большой палец уже по толщине. Или как улизатор. Все говорят, почему он большой? Он же самый маленький. На самом деле он больше мизинца. Угу. Видите, какой у меня большой палец? Ну что, кто-то разрешал на стол? Давайте начнем с чипсиков, потом мармеладки. Сегодня у меня сладкая жизнь. Это не просто мне.
скажете, вы не можете открыть, смотрите, вот все время у вас вот такие вот штучки для чего вот здесь. Чтобы сделать вот так. Ну, это больше не для чипсов. Это больше для другого. Но у меня все для всего. Сейчас главное их не разорвать. Побежали на пол. Я чуть-чуть по полу пометала, я не нашла. Я думаю, будет вторая часть. Либо видео по-другому будет называться. На примере делаю свою книгу. Заполняю личный дневник. Продолжаю старый ежедневник. Вот такие вот видео у меня будут. И когда будет не лень, смонтирую, покажу. Всем пока-пока!